Кто хотел долгожданную обнову в Adobe, говорите. Давно все хотели. Разработчик нас немного расстроил, некоторых развеселил. Ну, в общем, вышли динозаврики, да? Некоторые я еще не видели, которые очень редко заходят. Сейчас, погодите. Все проверим. Включено. Вы можете заметить, я в это уже играл. По каждый день вам дают какой-нибудь косточки. Ну, по 2 косточки. А вы их должны искать. Вот туда зашел. Наша песенка. Не могу показать своих фотов. Да, я что-то меня занула. Сейчас мы подпахнемся вот сюда. Смотрите. Вы трепещите. Новые треки добавились. Водопад, как разработчики обещали. Ну, в общем, разработчики нас немного расстроили. Ну, не совсем. Тут, в общем, надо... Ну, в общем, вот тут копать надо, искать всякие хернушки. Как видите, я уже все скопал. Раз окружка. Ой, раз, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Все игрушки, которые накопал. Как вот это вот переводится? Фейковая находит. Можете заметить ее ник. Блин, отклонили. Не, все-таки так же по 9 по 4 по 4 но все-таки. Динозаврики. Обновление, не знаю, когда вышло, но позавчера вышло, так сказать. Долго тянет наше обновление. Я теперь знаю, где место, где можно подрядиться. Поехала Тарантайка. Тарантайка едет. Сейчас спинг. Я или с пингвином полетел. Тарантайка едет.
Ой, что-то чуп. Турунтуйка. Херенный трейд. Нет, не дам, херти. Мало. Пингвин дороже стоит. Точнее, рыбка. У меня пингвина 2. Интересно, что мне дадут за факетфуи? Точно нет. Да блин, дебил, хоть предлагать. Давай, предлагай. Сейчас 100% возьмет, да. Ну, жми, да. Жми. А я нет. Херня. Я не люблю всякие такие радуги, лапочки. Какой-нибудь 5 легендарный тогда бы посмотрели. Например, Форест. Shadow Dragon хочу. Кстати, я вам могу сказать, некоторых добавили. Старых. Это некоторые, что цыпленка добавили. Ежика. Не добавили. Старых добавили. Полярного меху. Ежика. Утконоса, наверное. Из легендарок добавили. Я не помню, но вроде бы жирафа. Австралийские яйца вернулись. А на этом все. Всем пока. Блин.